Браслет под названием «Красная нить» с каждым днем становится все популярнее. Такое украшение можно встретить на запястьях многих модниц и мировых знаменитостей. В далекой древности этим аксессуаром защищались от сглаза, а сегодня он превратился в модный атрибут. К слову, такой браслет очень легко смастерить самому, не приобретая его в дорогом магазине. Для этого нам понадобится красная нить, рука Хамса, скотч, ножницы и клей. Приступаем. Шаг первый. Нам нужно вдеть нитку хамсу, которой вы собираетесь украсить браслет. Сделать это нужно с двух сторон. Для начала начнем с одной. Отрезаем лишнюю леску и закрепляем изделие скотчем на стол. Эту маленькую хитрость применяют для того, чтобы во время плетения браслет не скользил в разные стороны. Теперь можно приступать к самому главному и сложному этапу в этом процессе – плетению. Для этого нам потребуется еще один отрезок нитки. Обхватываем им начало браслета и завязываем в узелок. Теперь берем один конец и тоже завязываем на узелок. Вот так. Смотрим внимательно, здесь главное не запутаться. Проводим одну нитку сверху, а вторую снизу. И завязываем эти две нити в узелок. И таким способом продолжаем плести узелки один за другим. То же самое мы повторяем со второй стороной браслета. Плести нужно не до конца, чтобы осталось место для закрепления застежки. Это не так сложно, как могло показаться. На это вам потребуется всего 20 минут. Мы закончили плести наш браслет. Теперь нам необходимо самый последний этап – сделать застежку. Теперь мы будем соединять два конца, чтобы сделать замочек. Завязываем на узелок. На этом месте нам нужно сплести замочек. Делать это нужно таким же способом, как и ранее. Сделали вот такую вот застежку. Теперь нам нужно убрать ненужные лишние вот ниточки. Отрезаем их и закрепляем клеем. Наш браслет готов. С помощью такого замочка его будет очень легко надевать. Но если вы не любите лишние мороки, то можно не делать такую застежку, а просто завязывать концы на узелок. Но так будет намного сложнее снимать и надевать браслет. Мадина Жанузакова, Ильхам Аюп, Жанакун.